Да, блин, опять. Всем день добрый. Сегодня нужно обслужить фильтр у этих карасей. Привезли мы их с дачи в начале сентября. Летом они у нас живут в пруду. А зимой живут вот в этом аквариуме на 240 литров. Фильтр здесь стоит с запасом. Ефим 2217. Сейчас мы его будем чистить, смотреть, в каком он сейчас состоянии за примерно 2,5 месяца. Раньше здесь стоял фильтр 2215, той же серии Classic, который явно не справлялся, потому что забивался примерно за 1,5 месяца. У этого фильтра объем больше, здесь объем в самой банки 6 литров, общий объем фильтра вместе со шлангами 6,6. Сейчас мы подсветим, чтобы было видно. Мощность помпы здесь 20 ватт. Максимальная высота подъема воды 2,30. Ну, на самом деле 2,30 он может поднять только когда абсолютно пустой, без наполнителя. Так он поднимает примерно на 1,70 м максимально. Вот. Отключается он очень просто. Нам сначала нужно отключить его из розетки. Выключили. Розетку убираем. Перекрываем краны. Перекрыли все краны и откручиваем. Сейчас мы это положим так, чтобы было видно всем. Вот поэтому мне не нравятся заводские тумбочки. Здесь все очень тесно и неудобно. Берем тряпочку, так как чуть-чуть со шлангов накапает. Но это не критично. Оп. Один шланг есть. Второй шланг есть. Вот так вот он выглядит. Для примера вот это вот малярный скотч стандартного размера. А для того, чтобы промыть фильтр, нам понадобится вода из аквариума. Водопроводной водой не стоит его промывать, так как вся микрофлора, все бактерии, все погибнет. И также нельзя оставлять на воздухе содержимое фильтра, ну, грубо говоря, больше там 10-15 минут. Потому что на открытом воздухе все эти бактерии точно так же погибнут. Открываем кран и сливаем необходимое количество воды. Вот. Ведерка нам хватит. Подмена в самом аквариуме была сделана до этого. Подготовил специально ведерки для наполнителей. Губки я буду промывать под водой проточной, а все наполнители будут промываться ведерком. Чем больше мы сохраним бактерий, тем лучше. Для того, чтобы снять крышку, нам необходимо открыть один из кранов. Открываем защелки и легким движением руки снимаем крышечку. Устроим этот фильтр очень просто, в отличие от многих. Оп. Зараза. Всего-то прошло времени, ничего. Оп, есть. Все вот это можно промыть губочкой. Вот такой вот импеллер. Здесь можно помыть палочкой ватной. Резинку я уже смазывал. Смазывал обычно силиконовой смазкой или вазелином. Вот это тоже нужно все промыть, чтобы это не попало под резинку, и чтобы он потом не начал сопливить. Это пока в сторону. Сейчас зальем воду. Посмотрим, сейчас если грязь пойдет, то прекратим. Пока более-менее чисто. Щеточка. Это обычный синтепон. Для того, чтобы в
помпу не попал мусор. Ну, давайте посмотрим, что у нас здесь. Как я уже говорил, в начале сентября эти караси были запущены в аквариум. Это верхняя губка. То бишь, это та губка, которая стоит перед помпой. Сейчас посмотрим, что у нас внизу. Это верхняя. Прошло буквально 2,5 месяца. Хорошо, грабье. Так, в фильтрах поменьше у меня все эти наполнители разделены сеткой. Так как здесь объем побольше, здесь они просто разделены губкой. И всыпаем все это дело. Смоем основную грязь. Оп, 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 оп. Губка вылилась. Вот, у нас тут пособие. Золотые речи. Когда смотришь на состояние фильтра, золотым их не назовешь. Ну, зато если у вас есть какие-нибудь растения дома, или вы занимаетесь лесной рассадой какой-нибудь, подготавливаете, это самое оно, чистейшее удобрение. Губка не то, что непрозрачная, и живой не стоит. Это нижняя губка. А вот эти кольца нам необходимы для того, чтобы разбивался поток, когда вода попадает в фильтр. Вода попадает в фильтр вот через этот толстый шланг, сливается, а возвращается через помпу здесь вот. Вот эти кольца они нужны для того, чтобы разбивался поток. Ну, я думаю, он здесь не очень сильно разбивается теперь. Не разбежался. Вот с этим нужно быть осторожнее. Вот керамическая сломается, потом придется ее искать копать. Фу. Потом только в сторону берем. О, промазала. Фильтр рассчитан на 600 литров объема. В аквариуме 240, ну, его могут поросят. Вот цвет губки. Голубенький. Или бирюзовый, может, и дальтоник. Изначально фильтр был только с губками. Но примерно за это же время губки занимали полный объем. И примерно за это же время из-за того, что губки забивались, их спрессовывали середину фильтра. Он потерял всю свою эффективность. Поэтому было принято решение забить его керамикой и шарами. Не только чтобы механическая фильтрация была, чтобы еще бактерии хорошо развивались. Вот так вот. Губочка на просвет. А вот это мы еще не промывали. Хоть на самой керамике особо бактерии не плодятся, теоретически можно ее промывать достаточно много, но промываем все равно аквариумом. Основную грязь смыли, в принципе, достаточно. Один наполнитель у нас готов. Нам осталось промыть только сам корпус. Импеллер я сейчас просто ополосну. Здесь без губки все это дело
Можно губочкой протереть. В принципе, не обязательно. Пока все нормальненько, чистенько, более или менее. Вот. Шланг чистить пока не буду. Смыть весь ил. Ну и можно будет собирать все обратно. Керамическая ось держится на двух направляющих резинках. Одна здесь, одна находится в голове, в колодце, где расположен импеллер. Вот она в глубине. Так, теперь осталось собрать все воедино. Ставим керамическую ось в направляющую. Опускаем в колодец импеллер. Резко опускать нельзя, он намагничен. Нужно его придерживать, чтобы не ударился об дно и не сломал ось. Провернули, посмотрели, все нормально. Ставим крышку до щелчка и ставим заглушку с ответной частью резиновой. Попадаем на ось и проворачиваем до 2 стопоров на каждой стороне вот этой заглушки. Есть 2 штырька. Оп. Повернули, закрыли. Все, голова собрана. Проверяем резиночку, чтобы она была промазана, чтобы все было чисто там, где она располагается. В принципе, все. Промываем шланг чуть-чуть. Когда промываем колбу, смотрим, чтобы вот здесь не было грязи, потому что вот как раз здесь и прилегает резинка, которую мы сами смотрели. Биошары иногда крошатся, может остаться крошка от биошаров, вот здесь повредит резинку, и со временем фильтр начнет протекать. Ну, в принципе, все. Собираем все обратно. Ставим сетку. Ставим губку. Нет, не губку, а засыпаем кольца. Засыпаем кольца. Естественно, заливаем всю ту же самую воду из аквариума, чтобы это не находилось на открытом воздухе. Дальше ставим одну из губок. Они одинаковые по размеру. Губочка готова. Высыпаем биошары. Вот про эту крошку я и говорил, которая может попасть под резинку. Срок службы, естественно, не бесконечен, со временем они колятся.
Распределяем. Смотрим, чтобы не было. И наполняем, точнее накрываем губкой. Верхняя губка и синтепон просто защищают импеллер вот от этих всех крошек, которые могут попасть, от улиток, которые могут проползти. Основную функцию здесь выполняет нижняя губка и биошары. И все это накрываем второй сеточкой. Все. Фильтр наполнен. Для того, чтобы он меньше у нас булькал, когда мы его подключим. Мы сейчас наполним все той же аквариумной водой. Так, он у меня стоит шлангами назад. Ну и шланги лучше ставить, естественно, так, чтобы было удобно подключать. Они у меня стоят на всех фильтрах в одну сторону смотрят. Верхний и нижний шланг. Защелкиваем. Закрываем, чтобы не убежало. И все. Можно ставить на место. Подключается фильтр в обратной последовательности. Сначала шланги, потом удлинитель. Так как в шланге осталась вода, просто открываются краны и фильтр включается в розетку. Если воздух остался в фильтре, ну, по-любому остался, после включения, как только поток пошел, мы его немного потрясем, и воздух выйдет. На этом все. Спасибо. До свидания.